Всем доброго времени суток. В общем, изъезженная тема полы скрипучие и так далее. Вот пример пола в очень древнем доме. Она видно, вот старая очень доска. Вот, то есть, и он очень был скрипучий. Вот, ну, сейчас уже получше стало. В общем, находите балки, прокручиваете саморез. Вот он, рядами прокручен. Одна балка, вторая, вот третью нашел, вот там четвертая вот найдена, пятая, шестая, седьмая. Ну, в общем, находите балки и прокручиваете. Если вот тут, допустим, полы не очень ровные, ну, естественно, со временем, да и доски не всегда ровные прокручиваются. Вот. И, естественно, это может совсем может не помочь, ну, до итога, так скажем, лучшего. Но скрип убавит, потому что балкам доски вы прикрутите, будут они плотнее. Короче, я еще вот такое придумал. 12 УСБ, тут полы позволяют, так скажем, по высоте. Вот тут они все скрипучие. Прихожие то же самое. В общем, УСБ 12 густо прокручиваете, то есть как гипсокартон, не жалея ни самореза, ничего. И саморез такой, ну, чтобы прокрутить можно было нормально, где-нибудь 35-42, то есть подлиннее, чтобы он проходил через доску нормально. И тогда процентов 95, что скрипеть вообще не будут. Вот. Кому нужен такой лайфхак, пожалуйста, пользуйтесь. Потому что изъезженная тема типа, где скрипит пеной, просверлить пеной, задуть, это работает всего лишь там, ну, недолгое время, в общем. Да, если есть такая пена цементная или бетонная, ну, как-то так она, серого цвета, но ее не каждый найдет, не каждый купит. То есть, вот. А вот для такого быстрого результата и более-менее нормального, ну, по крайней мере, лучше, чем было, так скажем. Вот самое оно. Гвозди все пробить, если вы их найдете под этой толщей красок, смотря кто где как красить. Да, балки все обязательно прокрутить. Я каждую доску, хотя тут доски не широкие, вот десятка, ну, пятнашка редко попадается. В общем, я все равно кручу на два самореза. Саморез у меня 70-й, доска там 35-ка, то есть само то, как раз две доски на прошив. Потому что балки могут тоже быть такие, уже уставшие. Вот. Ну, прокручиваю со скрипом, так что нормально притягивает. Вот здесь еще не прикручено. Вот. Доски прям прыгают, то есть чувствуется между собой. Вот. А там уже прикрутил, там уже отлично стало. И плюс тяну УСБ, вообще будет шикарно. В общем, пользуйтесь, кому нужно.